Как фэн-шуй помогает в бизнесе? Как-то ко мне обратился клиент за консультацией сделать фэн-шуй нового ресторана. И когда я спросила, а что его сподвигло обратиться за такой консультацией, он сказал, что а, если есть что-то, что поможет мне в развитии бизнеса, то я обязательно это использую. Фэн-шуй – это один из тех инструментов, которые я знаю, что может повлиять. Почему бы мне этим не воспользоваться?